Слышишь, падают дожди октября. Как? Видишь, старый дом стоит среди лесов. Мы затопим в доме печь, в доме печь. Мы гитару позовем со стены. Просто нечего нам больше беречь, ведь за нами все мосты сожжены. Все мосты, все перекрестки дорог, все затопленные тайны ночи. Каждый сделал все, что смог, все, что смог. Попоем. Но об этом помолчим, помолчим. И луна взойдет, опоившей свечой. Ставни скрипнут на ветру, на ветру. А как я тебя люблю горячо.